Меня зовут Синавер Кадыров, крымский татарин, активист национального движения крымских татар. Ну и, в принципе, вот за эту деятельность в рядах национального движения крымских татар я и был привлечен совместно со своим подельником Решатом Аблаевым в 1985 году к уголовной ответственности по статье 191 прим. 4, это Узбекская ССР, которая, в общем-то, гласила о изготовлении распространение, изготовление и распространении документов клеветнического характера, поручащих гос и общественный строй СССР. Сам указ ГКО, на основании которого депортировали крымских татар, гласил о переселении навечно. И, соответственно, они решали одновременно несколько вопросов. В частности, и вопрос ассимиляции народа, и вопрос обеспечения трудовыми, бесплатным трудовыми руками окраины СССР, которые требовали, скажем, вложение людских ресурсов для поднятия экономики и так далее. Вот таким образом они, собственно говоря, за счет за счет трагедии вот этих вот народов высланных, а суммарно это было несколько миллионов человек, Советская власть решала свои, в общем-то, внутренние, как экономические, так и, в общем-то, программные вопросы по, скажем, Созданию советского человека, человека, который, в общем-то, не имел бы ни своего национального прошлого, и так далее, и, собственно, чтобы в ну, их представлении обладали единым языком, единой культурой, которая, в общем-то, создавалась в партийными идеологами в стенах соответствующих институтов. Я уже относился к новому поколению активистов национального движения, которое начало вливаться, когда начало вливаться в ряды крымско-татарского национального движения, это было поколение, которое уже родилось в условиях депортации. Мы Крыма не знали, мы Крым знали только по наслышке, только э, по воспоминаниям наших родителей, наших родственников, близких, знакомых и так далее. Э, сами мы родились в местах ссылки, в депортации, и поэтому э, в, нам мы это уже даже представляли несколько иначе. И, в принципе, если, скажем, старшее поколение, старшее поколение, они, как правило, это поколение революционеров, это поколение партизан, которые, то есть лиц, которые имели практику как политической, так и военной борьбы с противником, то мы – это были совершенно новое поколение, которое, естественно, не имело ни опыта, ни политической борьбы, ни борьбы вооруженной. И естественно, наш, наш, скажем, наш опыт, наши познания больше происходили через изучение, скажем, и ознакомление истории ближайших народов, в том числе и народов, проживающих на территории СССР. Отсюда мы владели и историей борьбы украинского народа, прибалтийцев у нас не бывает такой вот раз щелчок и мы побежали мы я же собственно говоря и стараюсь объяснить и, вот ту ту атмосферу в которой в общем-то жил крымско-татарский народ и его политическую борьбу. Она вот была составляющей этого народа, потому что у нас не проходила ни одна свадьба, ни одно э, наше традиционное какое-то мероприятие, будто э, религиозное, будто духовное, да, не проходило без э, э, того, чтобы говорили. О Крыме, говорили о том, что э, мы, э, мы ущемлены в правах и так далее. То есть мы... Э, другое дело, вид деятельности э, каждый выбирал для себя э, сам. Естественно, в условиях СССР э, не, не было возможности э, быть всецело свободным. И нужно было где-то, в общем-то, совмещать свою политическую активность и, скажем, с тем, как обеспечить свое, в общем-то, проживание. Но более того, более того, это было связано с тем, что в Союзе, в Уголовном кодексе Советских Республик присутствовала статья за тунеядство. И если ты не был не был оформлен и не чистился за какой-то экономической структуры ты в принципе рассматривался а, обществом и в первую очередь а, а, карательными органами как тунеядец и соответственно привлекался привлекался к уголовной ответственности у меня было э, два образования. У меня было и техническое, и гуманитарное. Техническое мне позволяло э, найти такую работу, которую я, в общем-то... И работал, но сам режим работы в зависимости от объекта. Сам режим работы он был посуточный, то есть я мог где-то сутки проработать. Трое по закону были мои, где я мог потратить на свое усмотрение естественно в этот момент когда я еще находился в визнице я думаю что не только я и даже украинские диссиденты они вопрос независимости, и даже, наверное, если кто и говорил, имели очень смутное представление об этом. И больше акцент, насколько я знаю, делали на возрождении украинского языка, культуры, то есть усиление украинского фактора на своей исторической земле на своей, в границах своей, в общем-то, на тот момент коммунистической, даже если считать, да, вот на территории УССР. И я думаю, что да, это было правильно, потому что было очень слабое представление. Не надо забывать, что границы СССР не заканчивались границами СССР они были далеко за пределами СССР. Собственно говоря, по ту сторону границы СССР еще стояли советские, скажем, сегодняшним языком, да, советские военные базы, будь то в Польше, Венгрии, в Чехословакии, в Германии. В этих условиях себе представить, вот, э, скажем, свободного выхода э, из состава СССР просто не представлялось возможным. Но э, было достаточно, э, было достаточно реальным усилением скажем, вот этого вот фактора, как язык, национального языка, национальной культуры и так далее. Мы же представляли и видели усиление совместного усиления борьбы э, вообще патриотических сил демократических сил в СССР э, для оказания более существенного давления на Москву, э, дабы, в общем-то, Москва где-то поступилась э, своими. Э, своим нежеланием, скажем, да, предоставить возможность национальностям развиваться более свободно, нежели они тогда имели на то право независимая газета, которую начал выпускать Александр Подробинник в Москве. Он собрал диссидентов, которые были освобождены последние. И выяснилось, что я был самый последний, кто был освобожден из вот советских политзаключенных. У украинских спецслужб и у украинских властей я думаю, что не было ни малейшего сомнения в том, что крымские татары поддержат акт независимости. Что крымские татары будут всячески способствовать демократизации Украины и усилению ее независимости. Другое дело, насколько это отражало их интересы. Я думаю, что именно этот момент мог очень сильно злить тот период э, э, власть и органы, потому как они прекрасно э, видели, что мы через свою активность как раз-таки усиливаем проукраинские позиции, продемократические позиции и позиции развития Украины как независимого государства. Самое страшное, что здесь еще оставались спецслужбы в виде СБУ и так далее, которые тесно были связаны с бывшим, скажем, своим центром на Лубянке. И именно они не позволяли усилиться э, демократическим силам и, э, собственно говоря, оттянуть вот этот вот э, вопрос, э, скажем, установления э, независимой Украины э, на много лет. И мы сегодня пожинаем как раз-таки плоды вот э, того внутреннего противостояния, которое было на протяжении многих лет в кажущейся в независимой Украины. Майбутнее в моем представлении майбутнее Крыма закладывается сегодня в Украине. Насколько Украина заложит правильный или, скажем, выровняет вот эти вот отношения, да, с коренным крымско крымско-татарским народом и опираясь на как раз-таки его права. И поддерживая реализацию этих прав в составе Украины, я думаю, что вот как раз-таки это и может быть майбутнее у Крыма. Если сегодня не выправить, а продолжать, скажем, ссылаться вот на такие глупые аргументы и остерегать, удерживать население в плену вот этих вот всевозможных баек, конечно, будущее Крыма далеко будет не таким, как кажется даже самой Украины, при том, когда Россия ослабнет и можно будет возвратить Крым в состав Украины. Ведь мы, крымские татары, не откажемся от своих прав и от восстановления своей национально-территориальной государственности. А попытки, скажем, украинских таких... Não, uh, fô pra lá, Где-то схитрить и так далее, если не в целом Крым, а какой-то район или еще что-то, я думаю, что это будет работать только против самой Украины. Ведь Украине тоже нужно время для того, чтобы завершить строительство независимой Украины. А если она столкнется в очередной раз с новыми проблемами уже, После возвращения этих территорий, я думаю, что это еще сильнее откинет Украину в ее развитии. Поэтому я думаю, что вот когда касается вопроса, каким я вижу майбутнее Крыма, я вижу его уже, скажем, национально-территориальной автономии в составе Украины, независимой Украины. Құрметлі ветандашылар, бүкінлері Украина депілеті өзін оттыз елліқ бағымсызлығыны қайдетеркен, не айет бүкінлері қырым татар халқы, қырымның асыл, яны тамыр халқы олған қануны қабыл етерек. айнызаман заман бізлерге, яғни қырым татарлар, Ве шу сырада да Украинан өзіне чоқ бүйік ярдым япты. Ярдымы неден ібарет ілерде өз ара мұнасебетлерін, яғни қырым татар қалқын бе Украинан қалқы арасында олған мұнасебетлеріні пекінлендірмек, Ве бірдемлікте, бірдемлікте Украина бағымсыз дәвлетіні құрарақ ве шу Украина дәвлетінің ічерісінде, сыңырларында қырымтатар милли мұқтариетіні тіклерек бірлікте инкишаф әтмемізі Бірінші адымлары япылды, Aynı zaman bu kanunun ve işanam ki, işanam ki bu kanun son ki değil ve e, ertekeç bu kanunun kanundan sonra baş, diğer kanunlar da olur ve nihayet bizim aklarımız son derecede tıklanır. Belki толысынен, өз ақларымызынен файдаланма, біз ә, Украина девлетінің ә, ве шу сырада, ана юртымызна қырымның топра қырымның ижғалжилерін құта ижғалжилерден құтармасын нәтижесінде ал олмасында ишанам ве мен білесем бізлер әпіміз бұл күреште бір-бірімізге ярдым жи олып, не айет ішғалжілерден құтылып, сербест яшап ве инкишаф еолына тұрып, яшағанымызға чағырам. Сау